Нужен ли Москве новый мэр? Сменяемость власти обязательно нужна. Иначе полный застой, ошибки, повторение ошибок идет. Сменяемость власти – это очень здоровая политика. И вот сейчас хотелось бы, если придет другой, чтобы молодой, творческие личности, мне кажется, нужны Москве. Москва заслуживает этого. Нет, Собянин очень эффективно работает. Нужен. Все-таки хотя и не за Собянина, но Собянин в какой-то степени, он же хозяйственник. Я считаю, что Москве нужен мэр-хозяйственник, но новый. Мы недавно обсуждали это с друзьями. Ну и все-таки простой народ, наверное, видит больше хорошего. То, что сделал старый мэр, прибрался, да, вот эти широкие улицы, проспекты, зеленые стали. И, в принципе, вот то, к какому выводу пришли мы, это то, что стало лучше. И нам всем очень нравится, и менять пока никому ничего не хочется. Зачем? Нас все устраивает. Пока думаем. Я думаю, что нет. Я думаю, что нынешний мэр много сделал для города. Нужно еще и сохранить преемственность. Вот в чем дело. У нас каждый раз приходят новые люди, все с нуля начинают, все ломать. Я думаю, что должны все-таки они иметь какую-то альтернативу. Старый мэр должен все-таки с кем-то побороться. Я бы оставил предыдущего. Собянина, да. По-моему, много делал для благоустройства Москвы. И я за него буду голосовать. Вы знаете, нет кандидатуры. Ждем мы чего-то нового, что, в общем-то, в принципе, изменит что-то в лучшую сторону. Как и все люди. Чем-то мы где-то медициной недовольны, где-то, сами понимаете, образованием недовольны. Поэтому вопросов много, а ответов пока нету. Это будет хорошо исключительно для смены обстоятельства, чтобы что-то происходило и двигалось, чтобы не останавливалось на месте. То есть пошел прогресс, пошло развитие, и обычно потом это столбится. И чтобы не было какого-то столбняка, необходимо движение. Для этого и нужна смена власти.